До всього у житті він ставиться з гумором у педагогічному університеті. Він грав в студентському театрі мініатюр та захоплювався КВК. Сьогодні він телеведучий арт-директор, ведучий вечірок та гумористичних ранкових шоу на радіо. Однак, після подій в Україні йому стало не до жартів. Сергій Галибін прийшов у гості до сніданку, щоб розповісти про свою позицію патріота українця, який бореться за свою гідність. Просто зараз у сніданку. И в гости до нас завита завета нашего радио Сергей Галибин. Мой хороший друг, Сергей, здравствуй. здравствуйте. Здравствуйте. Ну, начнем с того, что ты, наверное, один из немногих представителей украинского шоу бизнеса, который действительно служил в армии, и причем служил в Севастополе. Служил <свист> в этой 810-й бригаде морской пехоты, которая ну, отрадовала в Советском Союзе. Это как -когда были? Это 88-й, 89-й. А, то есть, то, то, что сейчас происходит, тебе особенно близко, потому что ты был там, и для тебя это не чужие. Ну, место. для меня это вообще на самом деле шок был. Ну, как и, собственно, для всей страны, в любом случае, но когда э, я. Ну, знаю все это изнутри, ну как бы службу и э, что такое, что такое солдат и матрос э, в городе Севастополе. Ну я всегда, всегда мы знали, что вот гражданское население всегда знало, что эти люди могут защитить. Ну а сейчас, я не знаю даже... Кто может защитить, а кто может обидеть? Сережа, я хотела спросить: люди, которые служили, остаются друзьями на всю, на всю жизнь и сохраняют контакт, если вдруг теряют, потом ничего друг друга. Есть сейчас с ними а есть контакт? Общение? Есть контакт. Э, ну, по, понятно, что это было по, по всему Союзу. Ребята служили все, мы, мы как бы со всего э, прибалты, uh -huh. русские, украинцы, молдаване. Э, позиция, ну, позиция непонятная. То есть, вот ступор у людей ступор uh -huh. реально, потому что те, кто. Я назову это старой закалки, но нормальной, душевной какой-то вот. Мы не понимаем, почему мы должны говорить друг другу. В общем, вот у меня русские друзья, они я не видел их лично, но по телефону они просто опускают глаза. Им как бы они понимают идею, может быть, какую-то там. Путинскую. Путинскую, да, будем называть своими словами, но они просто опускают глаза, им стыдно. Зараз, час заразчастый армакосовый запытание нашего спонсора, это марка Марки Монарха. Ты действительно очень активен в социальных сетях. Вот мы твой пост в Одноклассниках с призывом остановить войну оценили 62 тысячи людей, там 13 тысяч комментариев, вот мы сейчас видим да, у, в Одноклассниках. Действительно, очень много людей комментирует. Ты читал комментарии? В основном-то какие комментарии? С тобой согласны? Или много комментариев? Что... Ну, очень много, понятно, что очень много пропаганды, очень много оскорблений, но я... Стараюсь, стараюсь. Оскорбление из России или оскорбление? Хватает и там, и там. Хорошие люди есть. А друзья Прибалты, что то говорят, которые служили с тобой? Друзья Прибалты всегда сдержаны. Вот они, э, серьезно, это люди вот такого европейского То воспитания. есть они уже уже европейцы, они толерантные? Да, это. они это уже пережили в свое время, собственно говоря, и они он говорят, ну, э, вам это надо пройти, это, это, это часть, часть пути. Еще на своей страничке в Facebook ты написал, я зацитирую, «накипело». Я уже со всеми своими поссорился, мне говорят, что я идиот, цитирую. Я понимаю, что мы заложники геополитики того варианта, когда нами разыгрывают партии. Из-за чего с нами были ссоры? С кем? Ну, очень сложно говорить. Э, ну, ситуация архисложная. То есть, э, я понимаю, что у меня сейчас мечта самая простая человеческая. Я хочу танцевать э, на выпускном вечере со своей дочерью. Ну, как бы я... Угу. Ну ладно, Серега, послушай, я, э, э, ну, э, твой, твои выходы, ты, ну, что ты думаешь, Буде, чем все это сейчас должно закончиться? Mm. Ты как человек, который служил в Севастополе, вот, мне интересно мнение. Я думаю, что все-таки победит все-таки разум, но э, как показало последнее, последний год даже в Украине, что пока, э, пока человек не столкнется с самой большой проблемой, а самая большая проблема это жизнь, это смерть, вот как бы. Э, мы, славяне, очень пассивные, вернее, терпеливые. И пока не будет очень чего-то плохого, мы никогда не сделаем прорыв. И я все-таки верю, что все ну, мы не дойдем до этого. А наши, наши солдаты, которые сейчас в Крыму, которые, которые не поменяли украинский флаг на, на русский, что ты бы сказал? По mm. сути, когда у них осталась честь и присяга, они остаются верными своей родине. Я очень горжусь ими. Я, э, ну вот честно, с кем я поссорился, ну, как я ссорюсь. я не должен ссориться со своими родными, со своими друзьями, как которые. Да. Я вот сейчас понял, что я патриот. Если в э, 18 лет, когда я служил в армии в Советском Союзе, я понимал, что я э, патриот Советского Союза, но. Тогда это было настолько неосознанно, настолько вот, тогда это было зомбировано. То есть сейчас я э, люблю Украину, я, э, потому что у меня здесь дети, у меня здесь э, родители, у меня жена, у меня друзья. Я э, вот, э, если... Э, то есть скажем спасибо дяде, дяде Володе Путину за то, что он объединил Я не скажу ему спасибо никогда в жизни, я скажу спасибо Украине. Спасибо э, вот этому году, который... Э, мы наконец-то осознали. То есть где-то на подсознательном уровне, где-то в генах мы понимали, насколько мы свободны, насколько мы патриотичны. И вот эти события, которые мы пережили, и дай бог переживем, вот сознание поменялось вообще. Да, и вот, друзья, человек, который никогда не разговаривал по-украински, разговаривает на русском языке и говорит абсолютно, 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 понятные всем вещи. Я бы еще хотела сказать о том, что сегодня в всем свете визначается День Людины с синдромом Дауна. За статистикой, каждая 700-я немовля в свете народжается за генетичную аномалию третью хромосомом 21-й парі а збій відбувається незалежно від способу життя батьків, їхнього здоров'я, їхніх звичок. А тож люди з синдромом Дауна дуже швидко закохуються, ніколи не зраджують. Вони відповідально ставляться до будь-якої роботи. І ми сьогодні з Мариною, подивіться, як ви зрозуміли, в різних шкарпетках для так, того, щоб підтримати аби цей висловити свою підтримку. Ми пропонуємо вам приєднатися до флешмобу канал 1+,1. плюс збираючись на роботу, навчання чи просто на прогулянку одягніть різнокольорові шкарпетки. Можете навіть взяти зайву пару та прив'язати до сумки як символ третіє. хромосом. Резноколерирующие карпетки, мать пробунту увагу, точевичие, я еще вас пытаю навичье выходить, я вы сможете рассказать и про людей с синдромом Дауна. Если у вас не мая резноколерирующих карпеток, на сторинку с неданком мережи Фейсбук, и у вас будет возможность получить э, такие шкарпетки, а мы хотели бы Сергей сегодня. Да, Сергей, что мы тебе хотели бы подарить? Спасибо. Обязательно, чтобы ты также рассказывал всем, что все мы имеем право, и должны, мы разные, мы все разные, но нам всем нужно мирное небо над головой. И дай бог, чтобы вы носили носки и не надевали пародианок. Вот. Это хорошая мысль. Да. Я нагадаю, что в студии Сніданку был радиоведущий с российским курением, а справжний украинец Сергей Галибин. Дякую за разговор, Сніданок